Здравствуйте, уважаемые зрители канала Тур Готланд. Я Шакир Халилов, ведущий канала. Приветствую вас. Только сейчас нам посчастливилось услышать колокольный звон в церкви Санта-Мария. Это кафедральный собор в центре Висби, в центре внутреннего города. Вот. И заодно, надеюсь, вы увидели панораму города по обеим сторонам церкви. Вот. Это такой колокольный звон, он стал как-то больше как художественный, очень интересно, не просто однозвучные звуки. Вот. И то есть, да, вы увидели церковь Санта-Мария. Вот, и за ней постройки старого, то есть здесь называется внутреннего города, и также вдалеке видно море, правда она такой сейчас небольшой в дымке, потому что раннее утро парит, но тем не менее сразу за постройками это Балтийское море, здесь называется Остерхён. Мы возобновили серию обзоров о культурной жизни острова Готланд и будем встречаться теперь чаще. До следующих встреч!